Мы пенсионеры, нам надо пообщаться. Так. Мы обсуждаем проблемы, Так. ЖКХ проблемы, Ага. проблемы повседневной жизни. Чтобы нам сделали, оградили вот детскую площадку, чтобы мячики не укатывались на дорогу для безопасности детей, да? Ну вот сделали нам ограждение. Вот считаете, это красиво? Я бы считаю, что и теннисные корты бы неплохо, вот маленькие вот эти ручные теннисы были бы очень интересный вопрос, где хранить это все. Вандализм процветает просто. Даже подумали, что нам не хватает какого-то лабиринта, то есть нам не хватает какого-то позитива. Как договориться, чтобы можно было там его использовать и жителям двора и так далее, там, ну или специальным ключом или что-то еще. Но таких пока простых решений нет. А людей приходит столько, что мы уже на 3 команды делимся. То есть у нас бывает и 12 человек, и 15 человек. Он очень маленький. Да, поэтому наша задача не устраивать конкуренцию между дворами, а в каждом дворе начать процесс. Потому что на самом деле процесс конструирования двора, он не разовый. То есть нельзя вот так щелкнуть пальцами и в течение года все сделать. Потому что надо там инженерию посмотреть, возможности посмотреть, бюджет посмотреть. Но с каких-то моментов нужно начать. Если у вас будет проект...